Kremlin spokesperson Dmitry Peskov on Friday rejected a report on regular contact between Russian President Vladimir Putin and Elon Musk, the owner of Tesla, X and SpaceX, dismissing it as untrue and absolutely false information. He told reporters during his regular conference call that Putin spoke to Musk only once, before 2022, in what was a medium-length phone conversation. The conversation was more of an introductory nature, and the two talked about visionary technologies, technological solutions for the future. That was actually the only contact. After that, Musk had no contacts with Putin, Peskov said, and blamed the Wall Street Journal report on the election race in the US that has become extremely fierce. The election race has entered its home stretch, and of course the opponents stop at nothing. Remember that a week ago they were saying that Putin allegedly talks to Trump all day long. How he allegedly talks to Musk all the time. It's all untrue, Peskov said, that there were also similar claims about Donald Trump and Putin having regular contact. It's all untrue, Peskov added. Peskov was also asked about resuming a grain deal proposed by Turkey, according to Putin. He answered that there is an unofficial draft document that's currently being reviewed. The Black Sea Grain Initiative, brokered by the UN and Turkey, allowed 32.9 million metric tons of food to be exported from Ukraine, more than half to developing countries, according to the Joint Coordination Center in Istanbul. In 2023, Russia suspended an agreement that allowed Ukraine to export the produce safely through the Black Sea. Скорее всего, это очередные вбросы в рамках той ожесточившейся до предела политической борьбы по предвыборным делам. Предвыборная гонка вышла на финишную стадию, и, конечно, оппоненты не гнушаются ничем. Вы помните, что неделю ранее рассказывали, как Путин целыми днями якобы беседует с Трампом, теперь якобы он все время беседует с Маском. Это все неправда. Абсолютно ложная информация, опубликованная в газете Wall Street Journal. Действительно, у Путина был один контакт с Маском. Это было до 2022 года. Разговор скорее носил такой ознакомительный характер. И говорили о таких более визионерских технологиях, технологических решениях для будущего. Сравнивались направления технологического развития, которые считает Маск перспективными. Путин рассказывал о том, как у нас идет. Это был такой средний по продолжительности телефонный разговор. Это был единственный контакт. Такой неофициальный проект документа относительно возможного обсуждения, повторения такой попытки в перспективе был передан турецкой стороной. Сейчас этот документ изучается нашими соответствующими ведомствами и специалистами. Президенту будет докладываться позиция на этот счет. Russian President Vladimir Putin on Thursday presided over the closing session of a summit of the BRICS bloc of developing economies, hailing its role as a counterbalance to the West. The three-day summit in the city of Kazan covered the deepening of financial cooperation, including the development of alternatives to Western-dominated payment systems, as well as settling regional conflicts and moving to expand the BRICS group of countries. The alliance that initially included Brazil, Russia, India, China, and South Africa has expanded to embrace Iran, Egypt, Ethiopia, the United Arab Emirates, and Saudi Arabia. Turkey, Azerbaijan, and Malaysia have formally applied to become members, and several other countries have expressed interest in joining. Speaking during Thursday's session, which included countries that consider joining the grouping, Putin said the West is trying to contain growing competitors, independent and uncontrolled development of the countries of Asia and Latin America, using illegal sanctions and protectionism which leads to conflicts. An example of this is Ukraine, which has been and is being used to create critical threats to Russia's security, Putin said. Now they do not even hide the goal of inflicting a strategic defeat on our country. I will say frankly that these are illusory calculations. Putin also proposed to reform the UN, expanding the representation of the countries of Asia, Africa, and Latin America. Переход к более справедливому мироустройству идет непросто.
Его становление тормозят силы, привыкшие мыслить и действовать в логике доминирования над всем и вся. За ширмой навязываемого миру порядка, основанного на правилах, стоят попытки сдержать растущих конкурентов, независимое, неподконтрольное развитие стран Африки, Азии, Латинской Америки. В ход идут незаконные односторонние санкции, откровенный протекционизм, манипуляции валютными и фондовыми рынками, вмешательство во внутренние дела под лозунгом заботы о демократии и правах человека, борьбы с изменением климата. Формат хорошо себя зарекомендовал и дает возможность для прямого... Такие, прямо скажем, нездоровые методы и подходы ведут как к возникновению новых конфликтов, так и к обострению старых противоречий. Тем самым подрывается региональная и глобальная стратегическая стабильность. Нарушаются принципы равной и неделимой безопасности. Поощряются межгосударственные междоусобные распри. Конечно, есть очень много вопросов, очень важных, острых, которые... Один из примеров этого – это Украина, которую использовали и используют для создания критических угроз безопасности России, игнорируя при этом наши жизненные интересы, справедливые озабоченности ущемления прав русскоязычных людей. А сейчас и вообще не скрывают цель нанести нашей стране стратегическое поражение. Прямо скажу, что это иллюзорные расчеты, которые могут делать только те, кто не знает историю России, не принимает во внимание ковавшиеся веками единство, силу духа и сплоченность ее народа. Не нашло адекватного отражения в системах. Важным для дальнейшего эффективного функционирования ООН считаем адаптацию ее структуры к реалиям 21 века, расширение представленности в Совете Безопасности и других ключевых органах стран Азии, Африки и Латинской Америки, в том числе тех, чьи лидеры находятся в этом зале. Давно назрело и реформирование ООНовских институтов развития и глобальных финансовых структур. В прошлом году на встрече в Йоханнесбурге были приглашены главы МОСКО.